Всю неделю кто-то стучит в окно ровно в 3 ночи. Вчера решил проверить, выглянул и увидел соседа. Он стоял в темноте, уставившись на меня. Но я же знаю, что он умер в пятницу. А стук продолжается. Сегодня снова 3 часа. Удары громче. Стекло треснуло. Я замер. В тишине послышалось шипение: «Ты следующий».